Мович Світлани Миколаївни за адресою село Лубське Макарівського району Київської області. Тьоті фінанси не дозволяють забрати цих діток. А були якісь от з її боку, можливо? Ну, телефонувала вона пару раз, так, наче цікавилася, чи діти в нас, чи все в порядочку, і все. А так приїжджати вона не приїжджала. Немножко дуже. Ну, одному, і ще по одній на боковій. А вот и Иврис, Ольга. Сейчас посмотришь. Вот Юнга на пиратский корабель. Низька зарплатня, погане харчування, безкоштовне проколювання вух. Чёрт! И вот я тот, наислабетнейший пират самым Рив. Я практически ввязан на властному Не Невидимый летающий тахон. Рафаэль. Рафаэлю. Донателло. Донателло. Микеланджело. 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 Что ты делаешь? Ничего. А уже ж, давай, посмотрим. Гей, отдай назад. Не отдавай его. Нехай пострелять. Ти не я. Ти мав це зробити, коли мені було вісім років, а зараз мене не хвилює, де ти працюєш. Я тебе привів сюди не дивитися, де я працюю, для того, щоб ти працював зі мною. Що ні? Я не буду тут працювати. Мені треба їхати в школу. Пабло, я вже про все подумав. Я домовився, тобі даватимуть менше домашніх завдань. У тебе буде більше вільного часу, тому ти зможеш працювати зі мною. Я не хочу. Чому ти у мене нічого не запитав? Пабло, бо я знаю, що тобі потрібно. Ми маукраїна слишком багата. А потому нерадиво относится к своим богатствам. Есть памятник, написан Анне русской королеве французской. Самое главное, как французы э, выступали, как они говорили о, э, о Украине. Тогда у вас хорошая страна. Я хочу пригласить сюда человека, который является инициатором и организатором дней украинской культуры. Как мужчину. Два. Да? А кого вы били? Ну. Мужа? Ну, мужа тоже досталось как-то было. Мужа, поколачиваете. Да. Ну, то, а что поколачиваю, но ну, были такие случаи. Для когда профилактики. Я распикалась я руки. Да? А, а по нет. какому случаю? Ну просто характер такой. Вот я, например, очень вспыльчивая. Да. И иногда вот слово за слово я могу довести ситуацию до такого маразматического уровня, что я настолько в истерике, что мне остается Фу. только вот что-нибудь. Тобі подобається Каліфорнія? Мене аж трусить. Мені треба якусь трав'яну настоянку. Через 10 хвилин буде обід. У нас немає чаю, але є кока і ще дещо. Правда, у вас тут є кока? Так? Це ж Америка. Тож ми вирішили знайомити Тай зі школою Бронсон-Алкат. Здравствуйте! Вы смотрите очередной выпуск программы «Реальная музыка». Меня зовут Таня Бочарова. Через пару минут вас ждет клип столь модный сейчас стилистике японских мультиков «Манго». А для начала, как всегда, новости. Вже не за 200, а за 300 гарантованих гривень! 300-300 гарантованих гривень! Один м'ячик коштує у пузатому гаманці 300 гарантованих гривень. Але потрібно знайти потрібно знайти цей м'ячик і для цього, і для цього існує морський бій. І, звичайно, ви маєте відкривати координати. І кожен з вас просто зараз може зателефонувати і дати мені відповідь. А я вам ще одну підказочку зроблю. Давайте ще одну координатку. За печами поглядывайте. В глядите за печами за трубами. Окно на ночь растворяйте. Само собой. Окно отворено было. И старик слуга закрыл. Узнаков он боится. Ну, у тебя, брат, какие новости? Какие у нас могут быть новости? Слава Богу, никаких. Простите, Юлия Да. Мне кажется, я вас... Синяки останутся. Ой, знаешь, какой неожиданный вопрос у меня сначала возник? Когда ты уйдешь? <связать> <связать> Этот меня... неожиданный вопрос я, в принципе, готовил наконец программы. <связать> ну ладно, я задам другой неожиданный вопрос. <связать> <связать> у тебя есть муж, насколько мы знаем. <связать> да, друзья мои, поаплодируй. Она вам. сделала это! <связать> И этого Слава. мужа вообще в миру зовут Алексей. Слава. Алексей, ну знаете, как они называют... Да, хорошая канора, большая, не то, что у меня. Чудак, это не гора, это квартира. Две комнаты с кухней. Еще ванная. Ходи, где хочешь. А. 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 Ты чего? Здравствуй. Здравствуйте, Надя. Да. Ты проходи, раздевайся. Алло, Лена. Лена, тебе очень хочу видеть, но не сегодня. Да что ты, Лен, да нет, Лена, тебя всегда хочу видеть, но не сегодня. Ну, давай отложим на денек на два. Да что ты, Лен, да нет, Лен, я хочу, я хочу, Лен, я хочу, я, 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 я хочу, я, ну, хочешь, приезжай, давай, приезжай. Давай с подругой, с подругой давай. Да нет, Лен, я... Мы нашли на обратном пути. Ну хорошо. Я иду к приисковому инспектору. А вы сидите здесь, но помните, что я вас предупреждал. Так кто есть завтра со мной на бананзу? М? Телефон. Телефон? Телефон?